два романса. В Переделкино есть перекресток. На закате июльского дня, незадолго до вечной разлуки, ты в Москву провожала меня. Проводила и в спину глядела, я и сам обернулся не раз. А когда я свернул к ресторану, ты, по счастью, исчезла из глаз. Приезжай, наконец, электричка, и уеду, была не была, в Сан-Франциско, Марсель, Якогаму, чтобы жалость с ума не свела. Второй. Самолеты летят в Симферополь, и в Сухуми, и в Адлер, и весь месяц май пахнет зеленью тополь, вызывая сердечную резь. Кто-то замки воздушные строит, а в Сокольниках бьют соловьи. В эту пору, как правило, ноет несмертельная рана любви. Зря я гладил себя против шерсти. Шум идет по ветрам, по ветвям молодым. Это ветер моих путешествий, треволнений моих побратим. Собирайся на скорую руку, мужу тень наведи на плетень. Наплети про больную подругу, кружева на головку надень. Хочешь, купим билеты до моря, хочешь, брошу мерзавец семью и веревочкой старое горе, свое лучшее горе забью.